Привет, друзья! Задача у нас сегодня замечательная. Известный всему миру футболист. Надеюсь, вы его узнали. Решил переехать в другой клуб и увезти с собой 3 мяча, дорогих его сердцу. Он нашел вот квадратную коробку такого оптимального размера, так что эти 3 мяча очень плотно в нее вошли. И учитывая, что размер, диаметр стандартного мяча 22 сантиметра, требуется найти длину стороны этой коробки, то есть размеры коробки нам предстоит найти, а сегодня утром я чуть не подрался с искусственным интеллектом. Почему? На самом деле эта задача звучит так: найти сторону наименьшего квадрата для упаковки 3 кругов диаметра D. Вот здесь написано это условие, то есть задача на оптимизацию, на упаковку в контейнеры, известная, вообще говоря, в математике. И вот я получил один результат, а когда я решил проверить свои результаты, предложив искусственному интеллекту найти наименьшую сторону квадрата при диаметре d, вот что выдал мне искусственный интеллект номер один, что длина стороны квадрата будет равна единице плюс 2 делить на корень из 5, все это умноженное на d, то есть 1,894 после запятой диаметра. Понятно, что если мы расположим рядышком 2 круга, наша задача пространственная свелась, как известно, к планиметрической. 3 круга вписаны в квадрат. Если рядышком расположим, то получится, что длина стороны квадрата равна просто 2 диаметрам, правильно, 2D, а тут 1,894. Ну, второй искусственный интеллект дал поменьше еще единица плюс корень из 3 на 2, все умноженное на d, 1,866d. Третий дал единица плюс корень из 2 на 2. Я вообще тут пришел в расстройство, у меня гораздо больше. Ну, после запятой 707d диаметра. Вот что дал мой устаревший интеллект. Единица плюс дробь корень из 2 плюс корень из 6, деленное на 4, умноженное на d, это 1,9659 десятитысячных. То есть для нашего диаметра 22 сантиметра мы получаем 43,3, если я не ошибся. Итак, ответ 43,3. Ну, я сейчас покажу, как я это нашел, поэтому две задачи стоит. Самая оптимальная ли это упаковка, нет ли квадрата наименьшего размера, в который можно поместить 3 круга, и вот при такой упаковке действительно правильный ли у меня результат. Я надеюсь, что правильный. Вот как я решал. Я постарался найти или выразить диагональ BD через радиус вписанных этих кругов. Я провел вот эту диагональ. Понятно, что центр вот этого круга, который в углу будет лежать на этой диагонали, 2 других круга будут касаться этой диагонали. Вот я провел из центра радиусы в точке касания, получил квадратик со стороной r маленькая. Затем я провел вот здесь перпендикуляр к стороне из центра, и здесь из центра перпендикуляра. Получил такой же квадратик. Ну, вот здесь у нас квадрат со стороной r. И получается, что длина вот этого отрезка, диагонали этого квадрата, равна r корней из 2. Ну, здесь точно так. r, потому что здесь радиус, все понятно. Это тоже r корней из 2. r корней из 2. Далее я соединил центры этих 3 кругов, получил равносторонний треугольник со стороной 2r. Правильно? Вот расстояние это между центрами будет r, 2r. Но высота равностороннего треугольника легко находится из формулы а корней из 3 на 2, где а сторона равностороннего, а наша сторона 2r. Получается 2r корней из 3 на 2, r корней из 3. Ну все. Получили, что длина вот этой высоты равностороннего треугольника r корней из 3. Ну и что осталось найти? Длину вот этого отрезка между двумя красными точками, правильно? А чему она равна? Так это же получается высота равнобедренного прямоугольного треугольника с гипотенузой 2r. Она просто равна r. Ну все, осталось собирать. Итак, BD
BD у меня получается равно r корней из 2 плюс r корней из 2 плюс r корней из 3 плюс r. Получается r корней из 2 плюс r корней из 2 плюс r корней из 3 плюс r. Ну, можно сразу привести подобные. 2 r корней из 2 плюс r корней из 3 плюс r. Это нашел диагональ. А мне же нужно что найти? Мне нужно найти сторону x. Так вот, x будет сторона равна BD делить на корень из 2. Верно? Или BD умножить на корень из 2, деленное на 2. Ну, не буду вас утомлять, вы сами сделаете преобразование тут 7-8 класса. Получается у меня такой результат, что x равен, длина стороны единица, вот, плюс корень из 2, плюс корень из 6, деленное на 4, и все это умножить на d. Ну, а поскольку d у меня 22, то получается, во-первых, это приближенно 1,9659d, ну, а во-вторых, это 43,3 сантиметра. Вот так. Ну, ровно так, как я вначале и заявил. Вот наше выражение, и вот у нас почти 2D, и вот наш окончательный ответ. Задача, вообще говоря, интересная на эти упаковки. Ну, в качестве домашней задачи для очень сильных я могу предложить попробовать найти длину стороны наименьшего квадрата для 7 кругов. Вот так, одного диаметра. n равно 7. И вот требуется найти x, потому что для одного упакованного круга понятно, 2, 3 у нас есть, 4 понятно, 5 понятно, 6 уже вопрос, а для 7 там задача, конечно, задача. Но это для желающих, конечно. Огромное спасибо всем, кто пишет комментарии, ставит лайки, если им нравится задача. Это здорово вдохновляет и позволяет как бы развиваться каналу. Ну, а кто подписан, вообще большой, конечно, молодец. Мы вместе делаем одно общее дело. Ну, если вы так считаете, еще не подписаны, конечно, лучше подписаться. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. Всего хорошего. С вами был Валерий Казаков. Пока.